Рыба-кит, папа рисует. Привет, я Ваня. Давай сегодня нарисуем самовар. Такой русский, народный, классный самовар. Потому что масленица, потому что хочется кушать блины и пить чай. Нарисуем самовар. Самовар у меня будет вот такой круглый. Не бойся рисовать круг. Но только не заканчивай его сверху. Тут получился хотя бы овал. Уже хорошо. Самовар не всегда круглый. Может быть овальный, может немножко кривоватый, старый, но все-таки хороший. Теперь рисуем крышку самовару. Такую корону я нарисую самовару своему. Такие кружочки у него классные тут будут. Вообще я хочу такой красивый самовар нарисовать, чтобы он был такой как царь, как прям такой величественный самовар. Это шапка самовара, так? А здесь у него такая, я не знаю, как это называется, труба. Мне кажется, здесь у него будет труба. Но она тоже будет похожа на корону. И получается у меня такой коронованный король с короной самовар. Так получилось, хорошо. У самовара самое главное, это, конечно, его тело, пузо большое. Но и носик. Носик я рисую вот сюда. Здесь у него носик. Наливать чай. А здесь у него крючок. Такой крючок. Я думал, как же его нарисовать. Вот так нарисую. Вот такой крючок нарисую. Вот так его поворачиваешь. И вода идет здесь. Тогда течет кипяточек, сладкий чай. Нарисуем ему сразу. Я ему нарисую такие глазки. Ну, такой классный. У нас будет такой глазастый самовар. С такими вот глазками. И он нам подмигивает. Мультяшный самовар, конечно же. Нарисуем ему большую ножку. Он на ножке стоит. А ножка разделяется на две. Такая подставочка. Раз, два. И ручку нарисуем. Большую ручку. Тут и тут ручка будет. А в этой руке у него будет такой посох. Такой, потому что царь, он с таким посохом. А посох красивый, с цветочками. А здесь можно нарисовать маленькую чашечку. И она улыбается самовару. Радуется на маленьком блюдечке. Вот такой самовар. Раскрасим его? Раскрасим. Я хочу нарисовать желтый, яркий, очень яркий самовар. Поэтому я возьму желтый цвет и покрашу его весь желтым. Ты можешь выбрать свой цвет. Самовар мне очень нравится. В детстве я пил из настоящего самовара чай. Это было вкусно. Иногда я езжу на дачу. И там тоже у меня есть самовар. Классный, здоровский самовар. И хочется сидеть вечерком, пить чай около него. Сидеть и смотреть на природу. Слушать, как поют соловьи. В общем, это все здорово. Конечно же, сейчас на природу еще не съездишь, потому что только-только начало весны. Мы ждем, празднуем Масленицу, встречаем солнышко, рисуем самовары и разные блины. Так, теперь я желтым все нарисовал, теперь я хочу оранжевым. Добавляю оранжевый, и его нужно добавлять много, чтобы мой самовар был золотой. Золотой самовар, я кручу его, верчу. Позолотить хочу. Смотри, вот я делаю вот так вот. По кругу. Все делаю по кругу. И тогда мой самовар начинает блестеть. Кое-где я добавляю желтого, оранжевого. И моя чашечка будет тоже оранжевая. Оранжевая чашечка. Оранжевое блюдечко. Отлично, отлично получается. Теперь можно еще больше оранжевого добавить. Или темно-оранжевый, или красный ты можешь взять. Я возьму темно-оранжевый и покрашу еще его здесь. Подтяню немножечко, и мой самовар совсем заблестит. Еще можно нарисовать дым. Дым самовару нарисовать. Здесь вот у него дымок идет такой. Идет дымок. Он горячий, пыхтит, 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 как жар горит. Такой самовар. Опа! Мне очень он нравится. Здесь можно нарисовать тень ему. Стоит на столе. Салфеточка, может быть. У него салфеточка здесь. Такая салфеточка. Здорово. Мне, конечно же, нравится масленица. И я буду продолжать рисовать разные народные, русские народные традиции. Поддерживать, чтобы они у нас были на канале, чтобы можно было выбрать что-то интересное. Например, я хочу нарисовать в ближайшее время балалайку, медведя, гармошку.
Может быть, домового. Домового я люблю, домового Нкакузи. И побольше нарисовать всего нашего родного. Спасибо, ребят, если вы остаетесь со мной. Рисуйте, радуйтесь. Если вы что-то нарисовали, обязательно присылайте в группу ВКонтакте или в Инстаграм RyboKidPapaRisuit. Легко ее найти. И, конечно же, просто радуйтесь, дарите свои рисунки близким. Это будет лучше всего. Спасибо большое и до новых встреч!